поможет. Смена папы шурупа скоро закончится, но ему нельзя расслабляться. В любой момент может случиться что угодно. А в это можно поиграть, когда никому не нужна наша помощь. В центре города сломался светофор. Пока его чинят, нужно регулировать движение вручную. Жми на красные кнопки, чтобы пропускать машины. В это играют, когда скучно и делать совсем нечего. Кто-то позвонил в пожарную часть. Нужно ответить. Тревога! В лесу начался пожар. Соберем трубопровод, чтобы заправить пожарную машину водой. Жми на нужную деталь. Продолжай. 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 Туши пожар, управляй шлангом. Вот теперь можно сдать смену и ехать домой спать. Засыпать намного приятнее с мыслью о том, что за день мы успели сделать немало хороших дел и выручили тех, кому очень нужна была наша помощь. Можно выключить свет. У шурупа очень интересная, но сложная задача, поэтому ему нужна наша помощь. Шурупу нравится создавать что-то новое и полезное, а любое изобретение начинается с чертежа. Помоги сделать чертеж. Води пальцем по листу. Что-то похожее шуруп уже изобрел на прошлой неделе. Нужен другой чертеж. Что-то похожее шуруп уже изобрел на прошлой неделе. Нужен еще один чертеж. Такое изобретение реализовать будет очень сложно.
Чертим дальше. Отличное изобретение, осталось только его собрать. Найдем детали нашего изобретения. Ищи детали и жми на них. Продолжай. Продолжай. Попробуй поискать в шкафу. Продолжай. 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 Пришло время собрать изобретение из найденных деталей. Перетягивай детали на чертеж. Изобретение собрано. Давай его включим. Жми на изобретение. Ой, наше изобретение не работает. Устраним неполадку. Жми на неисправную деталь. Соберем электросхему. Жми на элементы электросхемы. Собери ее правильно. Восстановим работу механизма. Установи все шестеренки на свои места. Продолжай. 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 Отлично! Новое изобретение заработало. Теперь пора спать и смотреть интересные сны. Ведь во сне к нам может прийти новая замечательная идея или приснится решение сложной задачи, о которой мы думали не один долгий день. Можно выключить свет. Спокойной ночи, Шуруп.